Всем привет! Меня зовут Солгавери, и сегодня мы идем убивать людей. Пошли! Там идут невинные люди, а я террорист, как вы знаете. Я по манге напал на торговый центр Сигма в Ижевске, вон там. Поэтому вон какой-то чел с пакетом, я его сейчас зарежу. Вот вы видели, это было коварное убийство. Всем пока. Завершай.